Добрый день, уважаемые друзья. Добрый день, газоводы. Добрый день, подписчики. Привет, интернет. Сегодня меняем колодки на Goldwing. Повторюсь, в крайнем видео, ссылочка будет в описании, где я рассказал, где я купил колодки, почему купил эти колодки. Также говорю, что о замене тормозных колодок. Сама процедура несложная, но, как в любом деле, есть свои хитрости, особенно на голде. Замена передних колодок действительно несложная, но все-таки, так как мы колодки, скорее всего, чаще всего меняем, наверное, в начале сезона, я бы все-таки рекомендовал, почему рекомендовал? Колодки можно заменить и не снимая колесо, то есть снять декоративные колпаки, кожухи, наши накладочки и поменять. Но это не совсем правильно. Почему? Потому что за время эксплуатации скапливается пыль на суппортах, грязь, остатки отработки тормозных этих материалов. То есть самое правильное – это все-таки снять колесо и почистить суппорт, посмотреть его, что там с ним такое. Также замена задних колодок. Там немножко посложнее, потому что там неудобно туда залезть. И особенно замена задней пары колодок. Так что видео будет, видео есть, вернее, ссылочку оставлю в описании. Посмотрите, рекомендую. Было довольно много вопросов о том, можно ли заменять колодки, менять их взаимозаменяемые или нет. Скажу, да, честно, они взаимозаменяемые. Бывают такие моменты, у меня такое было, что приезжаю, надо менять колодки, а задней пары не было, были только передние. Поменять можно смело, разница у них... Две разницы. Толщина фрикциона, материала тормозного. На передних колодках он чуть меньше, на задних он чуть толще. Это раз. И еще небольшое, а может даже большое различие, это в том, что для передних колодок, на передних колодках, они вот такие, это оригинальные колодки. Задние колодки имеют вот такой прорезь, паз такой, потому что передние колодки вставляются просто как бы вот в паз, а задние колодки вставляются как бы в замок. Это не знаю, для чего это сделано, может, какая-то дополнительная система безопасности, не выскочили, там более нагрузки большие, поэтому. И поэтому, чтобы поставить передние колодки назад, нужно будет в них пропилить пазик. Кстати, об этом тоже есть видео, как это сделать, чем это сделать. Ну, можно напильником, болгарочкой. И, так сказать, я все это прекрасно показываю. Ссылочку тоже оставлю в описании, и видосик будет, в общем, будет в описании. Это раз. Так что, уважаемые друзья, сегодня урок труда. Меняем передние колодки. В крайнем видео говорил, что у меня появились какие-то писки, визги непонятные. То есть я сейчас буду снимать колесо. И, кстати, тоже о том, как снять колесо и как поставить переднее колесо. Тоже, конечно, есть видео. Но повторюсь, что это не просто так, мол, посмотрите ради просмотра. Нет. При установке колеса переднего есть строгая последовательность, которую нужно выдержать. Это не просто колесо поставили, вот ставили, закрутили. Нет. Там все четко прописано. Зачем и как это нужно сделать. Смотрим. Ну, я снимаю колесо и меняю колодки. Колесо снял, колодочки. Вот они. Колодочки, суппорта. Смотрим. Но вы знаете, по большому счету я ничего не вижу. Правая по ходу колодка вообще, по-моему, новую оставил. Отлично все. Никаких проблем нет. Левая по ходу тоже все хорошо. Но вот эта колодка ближе к диску, она быстрее изнашивается, быстрее всего. Не знаю почему. Она первая вступает в игру, так скажем, всегда она изнашивается первой. Но я пока ничего не вижу абсолютно. Все хорошо, все на месте. Что за скрипы, что за фигня? Будем разбираться. Сейчас я сниму колодочки, почищу суппортом, промою немножко его. Пока непонятно, абсолютно непонятно, что за фигня. Все в порядке здесь. Колодочки снял. Ну, колодки в хорошем состоянии. Ну, одна вот та подношенная немножечко. Суппорт. Ну, относительно чистый. Поршня на месте. То есть я сейчас все равно почищу, промою. Ось, на которой ходят. Ну, ось немножко есть, но это нормально. Она такая же ржавая, кисленная, грязная. Я тоже ее прочищу, конечно. Ну, вот что-то мне непонятно. Но все равно я поставлю новые колодки на суппорта. Во-первых, попробуем, что это такое. Эти в запасник пригодятся. Так что тоже не выбрасывайте, пригодятся. Конечно, это не полная разборка суппорта, но от пыли, от грязи можно почистить щеточкой, потом продуть, промыть с баллончика. Где баллончик? Вот он баллончик.
Это очиститель тормозов, дисков. Промоем. Не помешает. Вот сколько грязи, посмотрите. Вау, обалдеть. В общем, беру новые колодочки фирмы EBC английского производства. Очку я тоже почистил, так что вставляю на место. Суппорт почистил, грязи было довольно много. В общем, вставляю колодочки, меняю пару. И заднюю, и переднюю, и, господи, левую и правую. Итак, друзья и коллеги, колодочки я снял, можно сказать, заменил, суппорта почистил. На колодках нормально, они практически еще новые, им еще работать и работать. Суппорта ходят на продажу хорошо. То, что износ, если суппорта немножко подклинивают, то износ на колодках будет некий трапециевидный. Здесь все хорошо, все ровно параллельно. То есть мне пока непонятно, что произошло. В общем, короче, я заменил колодки. Сейчас поставлю колесо на месте. И такая небольшое опять дополнение, что не забывайте о том, перед заменой колодок, если будете снимать колесо, сорвите правый суппорт, шпильку, на которой стоят колодки, правого суппорта особенно, сорвите. Не повторяйте моих ошибок, потому что снял колесо, забыл открутить шпильку, на которой ходят колодки, можно сорвать внутренний шестигранник. У меня такое было. Что бы я ни делал, у меня ничего не получалось, сломал ключи, потом я резал. В общем, видео об этом есть, так что не повторяйте. Левый суппорт, по ходу, нормально, он остается на пере, там можно открутить шпилечку, а правый суппорт, по ходу, да, сорвите шпильку, на которой ходят колодки, заранее. Предупреждаю. Так что вот такая история. Меняю колодки, ставлю новые, ну и поеду. Посмотрим, как они себя ведут. И есть ли скрип, что там изменилось. Может, просто голда захотела, чтобы я ее полоскал немножко. Вполне возможно. Женщины, что с них взять? Колодочки я поставил, но, правда, у меня возникло некое подозрение. Вот по поводу этого холодильника, антискрипа, называйте как угодно, это вот перфорированной пластиночки из нержавейки. Мне казалось, что немножко она при установке колодочки, она как-то чуть-чуть ее пружинивала. В общем, я поставил оригинальный, снял с оригинальных, поставил сюда, и вроде все нормально. Сейчас они плотненько, параллельно стоят. Не забывайте, после того, как заменили колодки, прокачать тормоза, иначе вполне возможно вы упретесь в бампер соседней машины или в какую-нибудь. В общем, еще раз, колодочки установлены. Если будете менять, снимать колесо, все-таки придется снимать левый суппорт, чтобы колесо вытащить. При установке соблюдайте все-таки условия момента затяжки гаек и болтов. Тоже у меня есть таблица усилий затяжки колес, ну, все основных узлов. Так что не поленитесь, посмотрите перед тем, как затягивать. А то можно сорвать можно сорвать болты. Они все-таки усталые. Я один, кстати, борт сорвал на мотоцикле супруги, который фиксирует ось. Придется его сверливать. В общем, не знаю, что будет. Об этом тоже, конечно, сниму видео. Ну, а так все хорошо, все в порядке. Мы поедем до дома, до хаты. Прежде мы поедем в Питер на празднование 5-летнего юбилея нашей питерской чапты. Так что всего хорошего. Видео, конечно, обязательно сниму, как байкеры умеют отдыхать. Праздновать 5-летний юбилей. Пока.